залез под капот. Блядь, думал, ролики или ремни. Звука здесь нет. Ну, не слышно. Летит отсюда, блядь. Вот где турбина, блядь. Вот тычет. Какие-то, блядь. Воздух, шутки. Но звук явно отсюда раздается. Ну вот мы выехали работать. Сегодня просто коллапс во всем городе. Там весь город битком. Там просто пробки, я не знаю, наверное, 10 баллов, блин. Ничего не чищено. Я на своей легковой еле выехал. Грейдер немножечко прошел там во дворе, мне кажется, еще ночью. Оно насыпало, даже вот пока я машину почистил, оно насыпало. Даже пока грел ее. Все не чищено, пробки. Мне до работы вот ехать здесь, вот я живу, считаю, ну, без пробок 5-7 минут. Просто 5-7 минут мне ехать до работы. Сегодня я ехал 40 минут. Ну, сами видите, прям зима пришла. Мы сегодня остаемся по городу. Сейчас поедем. Просто сейчас город объезжаем не по пробкам, а по объездной. Заедем с другой стороны. Ну и нам так и надо, потому что там знаки грузовым нельзя. То есть нам только эта дорога единственная, которую можно. Сейчас посмотрим, как трасса почищена или нет. Потому что, как мы видим, везде здесь и в городе. Вот считай, время уже 10:30, считай, ну все на работу ездят к 9. Вообще пробки не жизнь. Там весь город битком, как был, так и есть. Там ужас просто. Ну да, вот маленечко что-то тут продрали. Ну хотя вот, что это вот полоса разгона, она чищена. Сама трассы нет. Ну вот, все равно хотя бы так. А то я просто думаю, сейчас я еду груженый, обратно поедешь. И уже пустой будешь день буксовать. Такое все. Я все еще хочу себе решеточки где-нибудь найти. Не знаю, где, блин. Я думал, у меня отец на работе возьмет, а у него тоже там нет сейчас. Раньше было. Эти, ну, как решетки такие. Как перед магазинами где-то их кладут. Чтобы там вода стекала, каналы. Чтобы когда забуксуешь, две решеточки по задние колеса бросил. Дернуться маленько, чтобы поехать. А то вот так вот где-то забуксуешь и, блядь, ничего не сделаешь. А ждать, когда тебя кто-то выдернет, тоже, блядь, чайник. Так что... У нас там немного, у нас там, блин, 1,5 пачки. Там выгружают вручную. То есть посидим пока, может, пообедаем пораньше сегодня. Обычно уже к 12 аппетит разгуливается, а тут пообедаем пораньше. Это вот недавно, значит, почистили объездную, потому что парни ехали вот к 8 на работу, ну, в 8 они ехали. Говорят, был пиздец. Значит, после них вот прошла машина. Москву, Нижний сегодня все отменили. У нас шеф сказал: ребят, нахуй это надо. Такие погоды куда-то ездить, перенесем на завтра, послезавтра. Поэтому сегодня все остаются по городу. Где-то что-то друг друга повыдергивать, потаскать, если что. Не дай бог, конечно. Потому что материалы привезли, вроде тут там более-менее. Вчера возил тоже прям буквально там, наверное, километр, может, 1,5 от нашей базы. Там одни заказали 27 пачек. Представляете, что такое 27 пачек? Это просто кошмар. Ладно, 10 какие-то заказывают фабрики мебельные, где у них тут по 3 филиала в городе. Эти, я не знаю, кто... Ну, сколько у них там, что у них там за склады. Всю улицу заставили. Пока на улицу ставили, а потом, видимо, куда-то перевозили. Но все равно 27 пачек. Это почти 3 фуры. Ну, фуры нам привозят 10 пачек. Есть фуры, короче, с завода, с Ижевска приезжают у нас. Они 16,5 метров.
И у них еще посередине ленивец. То есть они опускают его, чтобы для весов. И пробегают весы, ну, с 12 пачками. 2 тонны пачка, 24 тонны. Вот. А так 10 фуры возят, считай, вот обычные. Не 16,5. Возят 10 пачек. То есть 10 2 фуры и еще 7 пачек. Ну, почти 3 фуры, да. Может было выгоднее ему туда, наверное. Вот мы ему возили вчера. А там еще погрузчик, как бы, ну, вилы небольшие. Он выгружает только через бок, через зад он не вытащит, неудобно. И вот все замерзшее. Считай, вчера мороз был лютый такой, 20 градусов. Ну, для нас все равно считается тоже такой лютый, непривычный. Мы привыкли к теплой погоде. И ведь всегда бок, тент закидывать. Я уже вчера не разочехлялся, что там километр, наверное, проехал, говорю. Я уже даже не зачехлялся, я просто тент падал. Пару этих петель одевал, борт закрывал и ехал. Ну, а тоже смысл тут, блядь. Тут тент жесткий, его не закинуть, не раскинуть. Постоянно вот эти петелечки все продевают. Ну, холодно, да, все замерзшее, все во льду. А сегодня вот у нас снежок выпал. Сейчас тоже он все, кто тут фуры на заправку заехать хотели, еще тут кто на стоянку, блядь, вот вся правая полоса просто стояла. Я вот сейчас тоже начал оттормаживаться, говорю, блядь, не хватит тормозного пути, еще плюс, ну, все равно скользко. Вдруг поедет, бля, я сразу раз в левую сторону хоть перестроился. Успел тут, бля. И правая сторона тоже уже нечищенная была там. Вообще абсолютно нечищенная. То есть там сразу начинает маленечко закидывать машину. То есть да, обстановочка сегодня такая напряженная. Не стоит никуда не гнать, ничего, аккуратненько надо ехать. Тем более это моя, грубо говоря, первая зима вообще на грузовом автомобиле считается. Поэтому надо быть предельно аккуратным. Все равно легковая, это не грузовая. На легковой я еще ездил. Но эту дорогу сюда уже на Гусь, потом на Рязань пошла. Вот, а нам сейчас вот направо, вот на Владимир обратно. Тут уже, да, пиздец. Ни колеи, ничего нет. Это полоса разгона, считайте, вот для заезда в Владимир. С другой стороны, ну не с другой, с центра. Ведет в центр города вот эта дорога. Все, потихонечку крадемся. То есть так, да, федералочку маленько почистили местами. А вот такие моменты, да, они уже не успевают такое. Да столько снега выпало, конечно. Говорят, вроде 2 дня, что ли, вот будет снег идти. Это, блядь, заметет тут вообще весь город. Чисти, не чисти, все равно, блядь. Да еще и техники по-любому, как и везде, не хватает. Тут хоть деревья вырубили. Раньше вот здесь были деревья, вот здесь слева. Это был, блядь. Ты едешь, грубо говоря, не видишь, да? Вот трасса идет. Ты не видишь. А кто идет на Москву подниматься на этот мост, едут по крайней вот этой правой полосе. Вот, то есть ты вот здесь выезжаешь, и он едет по правой, и ты едешь по правой. То есть ты вправо выезжаешь, он летит, а ты не видишь его до последнего. Вот тут на Москву обратно на мост. То есть такое. Сейчас деревья вырубили, хоть издалека видно, блядь, обзор весь. Хоть прям молодцы. Да, дорожечка, конечно, тут тоже удивительная. Ну, считается как загород у нас. Загородный парк здесь. Ну, и называют его район загородный. Вот, я не знаю, слышно, нет, вот этот свист вот. Что-то вот, то ли ролик, то ли еще что-то вот. То ли ремень, ну. А может турбина, да нет, турбина она позже раскрывается. Ну, в общем, не знаю, какой-то вот звук появился, надо будет потом так глянуть. Или на следующем ТО сказать. Ну, то что машина на гарантии у нас. Как бы самим тут ничего делать нельзя, блядь. Потом, как обычно.
обычно у нас бывает, блядь. Залез, тронул, где-то что-то даже. Скажет, все, блядь. Другие гарантийные случаи слетают. Вот нам сейчас сюда поворачиваем и уходим дальше. О, сейчас прям очень хорошо слышу. Не знаю, было у кого такое, нет. А то напишите. Посмотрим попозже. Когда едем, сейчас довезем. Сейчас дорожники попались на встречку. То есть вот встречную полосу они чистили вот отсюда. Вот оно прям газом играешь. Оно прям свист такой. Вот все. Сбавил газ. По нижнюю включил, уже нет такого. О, газ нажимаешь, то есть от газа. Ну да. Ремень может какой-нибудь. Ну, тут тоже вот чисто. Трактор он едет. То есть этот звук меняется, получается. Вот побольше газа даешь, все, уже чисто слышно, турбина воет. А это пропадает звук. А так вот едешь помедленнее, вот слышно этот звук. Ну ладно, посмотрим, будем останавливать. Сейчас выгрузимся, потом может глянем. Потому что мы уже почти приехали. Сейчас нам там налево надо будет свернуть. Вот надо посмотреть, что на территории почищено ли у них. А то сейчас начнешь там. Ну они, ребята, такие серьезные. Должно, я думаю, все будет в порядке на территории. Сейчас не слышу. Сейчас чисто воет, да, вот мотор. Турбина бывает, вот раздувает, побольше даешь. Посмотрим. Нас уже ждут, ворота открывают. Только вот один минус. Стоим жопой на дороге. Тут как бы ворота всегда открывают пока по камерам посмотрим. То есть вон автобус едет, надо побыстрее. Вон я газу поддал, оно побольше. Засвистело. И выгружаться здесь так, ну, не очень удобно. Ну, вот они почистили, нормально. Тут тесно. Вот у меня газон маленький, но мне, в принципе, вообще все равно. На КамАЗах тут очень неудобно, ну очень просто. Сосули вон какие висят. 1,5 метра. Ну, звук опять она проявляется. Ну понятно. На низких, короче, оборотах что-то там подсвистывает. Блять, тут шину легковую поставил. Какой-то хуй, я как заезжать-то буду. Так вот, блядь, место сами видите. Налево разгружаться надо будет. То есть вот тут тесновато место. То есть я вот сюда вперед сдаю, назад потом выруливаю. Блять, стал неудобный, блядь, не отъедет никак же нахуй. Сейчас мы заедем на маленькой машинке, что не заедем. Тут тоже про столб не забываем, блядь. То можно так заглядеться и в столб ехать, блядь. Ну так я обычно встаю. И пойдем расчехляться. Все, идем, блядь, замело снегом, вся пиздец. Все в снегу, вон такие. А, это я сугроб, это я вон уперся сзади. А если бы не уперся, то бы это не было бы места для разворота. Неудобно. Все расчехляем. Дорожники, конечно, не почистить, я думаю, за сегодня ничего не успею даже, блядь. Слишком много у них работы сегодня. Но, с другой стороны, вообще не было до этого.
зима была не снежная, тут хотя бы поработают. Вот, блин, маленечко ловили. Сейчас вот ремешок отстегнем. Опа. И кромочку маленько. Вот даже ремень зажал маленечко. Не сложно. Может, сниму. Тут тесно, я тут лазю. Как это? Был бы я плотнее и потолще, я бы уже ни хрена тут не сделал. Все, зажал нахуй. Он вроде отстегнулся. Он вроде не хочет. Приходится даже и так доску вынимать, чтобы я сюда своим телом пролез. Я его обратно застегнул и расстегнул еще раз. Заел, что-то уже замерз. Сейчас все это скидываем. Доску назад. Ремень тоже убираем, чтобы он никому не мешал. Уголки наверх. Стал стенд закинуть. Полно же таких работ крашеных этих. Они промокают уже начинают. Пальцы у них мерзнут, блять. Аж не имеют. Блять. Вот что я вчера забыл. Вчера бок расчехляли же много раз. Забыл болт вкрутить центральную стойку. Вот это. Потому что мы же возили туда-сюда. Я даже ничего не ставил. Просто ставил ее, не закреплял. Потому что доехать чуть-чуть было. Короче, сейчас вот такие буду одевать, носить. Отец мне притащил. Вот. Они прикольные, они такие, ну, жесткие, промокнуть им тяжело и теплые. Они как зимний вариант такой. Эти я сам покупал просто, а это мне отец дал, их надо попробовать. Все, эти летний вариант можно будет убирать, мне кажется, их надо будет уже выкидывать, потому что они слишком мокнут. Вот. Но проблема вот этих, блин, я не знаю, они чем-то пропитаны, что ли. От них руки зараза воняют потом, цветами какими-то, цветочными. Блин, надо же убраться маленько. Что-то у меня уже беспорядок тут. Надо хоть вычистить коврик, может. Летом посмотрим, куплю на все газоновские ковры. Уже нормальные, прям во весь пол. Удобно, чтобы было. А то вот тут все равно, тут пыль, тут это летит. Так маленечко щеточку сметешь. И щетка сломалась тоже, говорю, уже она уже все выглядит как, блядь, убожество. Надо щеточку новую взять. Я так нет, чисто воду смекаю, полы вылить. Сейчас документ отдал, если ребята выйдут, начнем выгружаться. Ну, даже вот сами видите, я пристегивал, чисто ставит всегда все посередине машины. То есть видите, насколько все сместилось вправо. Почему вправо? Потому что, ну, когда я поворачиваю влево, я, ну, как бы смело поворачиваю. А если я поворачиваю направо, оно, соответственно, уходит налево, все в противоположный угол. Я уже направо не поворачиваю резко. Потому что я знаю, тут слабенький борт, может прилететь. Поэтому вот такими навыками тут уже осваиваешься, уже понимаешь. Тоже сейчас, блин, в этом тесном углу, считай, газель приехала туда, где, как я заезжал, показывал, там тесно очень. Вот. И этот, блядь, все равно на прадике там дед так и остался сидеть. Он сидит, я, считай, начал выезжать, он не двигается, думаю, пройдем. А газели куда там назад ехать всю дорогу? Он тоже не может назад ехать. Он прижался влево максимум, вправо. И я вправо обхожу. Все, ну, не прохожу, блядь. Уже этот сидит в зеркало, смотрит, блядь.
Вот прошел там вот прям в миллиметре. То есть я правой стороной уже в сугроб заехал. Машина чуть наклонилась влево, и как раз у меня вот она. Ты трогаешься, едешь, и она вот как раз мотается в кузов. И прям почти доставал эта газель. Вот чуть-чуть мы еле-еле разошлись. Но это так и не отъехал. Там он и сидит, кого-то ждет, кого-то, может, привез или еще что-то. Там это разгрузочная зона. То есть тут и так тесно. Тут еще, блядь, вот такие вот встают. И которые даже не думают, блядь, о других. Что кому-то мешают, еще что-то. Которым просто все равно, нахуй. Он сидит, я стою, я привез кого-то, я стою. Я уже заехал, считай, в сугроб. Забуксовал там, потом колеса, считай, добуксовались до палета какого-то. Там палет был под снегу. Палет этот раздавил. Я слышу, что-то хруст, думаю, блядь, все въебало его. Нет, говорю. Хрустнул палет, и это. За счет этого я то, что его раздавил, смог проехать дальше. А так, блядь. Так бы нахуй я и ехал. Так бы я там и остался. Правильно. Я дальше поехал. Нахуй тут останавливаться, чего ходить, блядь. Если, блядь, дурак дураком не понимает, то он не отъедет никогда. Если он видит, блядь, две машины, блядь, бортами трутся, нахуй. И буксуют в сугробах еще. Он не может чуть-чуть вперед протянуть, чтобы газель протянула вперед, и я дальше вылез. Он даже до этого не додумался. Ладно. Всякие люди бывают. Всякие разные. Вот, короче, я залез под капот. Блядь, думал, ролики или ремни. Звука здесь нет. Ну, не слышно. Летит отсюда, блядь. Вот где турбина, блядь. Отсюда, вот что мы тут. Какие-то, блядь. Воздушные. Но звук явно отсюда раздается. Блядь, ничего не видно. Тут что-то маслище. Непонятно, не видно. Оно вот откуда-то, где турбина, ремни здесь спереди. Здесь ничего не шумит. Здесь вот оттуда даже нету. А с этой стороны пиздец шумно. Причем где-то вот в верхней части. Ладно, сейчас посмотрим еще. Все-таки, скорее всего, это турбина. Потому что в патрубах есть масло, и турбина бросает масло. Свист идет явно от нее. И при оборотах она тоже меняется. Записались к дилеру. Короче, 5 дней придется ждать, чтобы они сделали диагностику. Машина гарантийная. Могут даже принять гарантию на 5 же. Какие-то экспертизы могут понадобиться и так далее. Поэтому мы встаем на ремонт. И на простой.